Ну что, добрый день, Якимов Андрей, Центр русского пчеловодства, Владимирские Улья. Сегодня у нас 4 августа. Вот. И наконец-то в прошлом году вот такого не было. Пасека загудела. В прошлом году на пасеке было тихо. Сейчас, вот я не знаю, слышно или нет, но пасека гудит. Поэтому как бы это немного уже радует. Хоть развитие началось поздно, но думаю, что, надеюсь, что-то выйдет. Пчелы летают. Покосить пока нет времени. Но, с другой стороны, хорошо. Все естественно, натурально. Вот. Здесь у меня нет витков. Да. Ну, короче, пчелы летают. Как говорится, развитие идет. Надеюсь, мед собирают. Лощину отстраивают. Ну, семьи разные силы. Ну, в общем, на данный момент где-то от 12 до 16 рамок. Завтра буду еще подставлять рамки с лощиной, так как, надеюсь, медосбор еще будет. Потому что иван-чай у нас цветет, он, ну, может быть, чуть больше половины срока уже. А может, половина срока, даже не знаю. Ну, то есть цвести еще будет. Дудник цветет. Василек недавно начал. И золотарник начинает цвести. Только-только начинают появляться желтенькие точечки. Вон там вот видно золотарник. Только-только начинает. Так что посмотрим, что будет в этом году.